Вже чотири роки місто Жовті води потребує заміни старого та зношеного каналізаційного колектора у новому мікрорайоні. Через нього проходить уся використана жителями вода на очисні споруди. Заміни потребує 900 метрів заритої в землю каналізаційної споруди. Однак при першій же спробі знести 13 металевих гаражів, які стоять якраз на колекторі і заважають його ремонту, їх власники обурювались таким рішенням влади. Нарешті на цю необхідну справу і гроші у бюджеті знайшлись аж 2,5 мільйони гривень. 19 серпня на гаражному масиві працівники виконкому та спеціалісти водоканалу знову переконували людей піти на зустріч місту. Работы по строительству нового коллектора, ну, мягко говоря, должны были начаться еще вчера. С чем это связано? Ну, я повторяю, что коллектор этот старый, он уже в крайне аварийном состоянии. То есть, если авария может на нем произойти в любую минуту, а если произойдет авария на этом коллекторе, то этот весь город у нас останется без воды и без канализации. Можете себе представить, что из этого... Ми просто бачили, що це відбувається. Власники незаконних гаражів, м'яко кажучи, не дуже зраділи такому факту, адже у них в гаражах знаходяться і погріби. А на перенесення всього цього господарства потрібні і гроші, і час. Люди просили допомоги у влади. Я ще питаю головного архітектора. Лічно я розмовляю з ним, як переданий ночь. Кажу, а може, отут? От Ні, ви отут от давай. Кажуть, Отак, все, нам не сказали, що бо тут. Ми вже розбили колочки, все, ямки почали під фундамент. Собі. На другий день тут почали земляні роботи, ці ескаватори, все. До архітектора, ладно, ставте тут. Як какати, там незаконно, ну архітектор теж офіційне ліцо, по-моєму. Ж. Ж не... Це було при Совєтському Союзі, ми ж його не оцього. Не, не он уже умер этот коллектор, вы понимаете или нет? На, на него даже техника нельзя заезжать. Если завтра он обрушится, если он завтра обрушится, вы понимаете, весь город весь остается город, без воды и без канализации. На в этом месте вы поменяли 20 метров. 20 метров. Вы знаете, какой он дальше? Он такой же. Его обследовали Извините, да, вы там, он такой же Тут там, там, проломали краном, стояли на этом И наши, с электронов передавали наши, Такие вещи Вы щи. понимаете, Чувствует что вы на, строительство, выигрыш, на строительство Нового коллектора Выделили его вы, Для того, чтобы не спасти город Ну выходить Из положения, вылезти в нашу шкуру Ну подождите, а в шкуру города Вы не хотите да. Так, А вы не хотите в нашу шкуру Допустим, Тут пройти 20 метров 20 метров, 13 гаражей, и все, и проблема закончена. Вы понимаете, после строительства нового коллектора у него тоже наступает санитарная зона, охранная зона, которая тоже нельзя ничего строить, а нельзя У нас тут есть ребята, которые служат в армии, которых призвали сейчас. А у него гараж тут, в гараже машина стоит. Кто, да. Там кто, будет? 80 лет просто... кто будет решать этот вопрос? А ну, кто, да, кто ну, да, прошел год назад? Кто бумажки понаклеивали и все. все, а собираться никто не собирался. Но ну, это было предупреждение, понимаете? Любому, любому действию... Ну, всегда... ну убрали, Подожди, любому действию предшествует какая-то предупредительная работа. Идет... Об'явлення йдуть это самое, ставить в известность человека, что такие работы будуть производитися. Ну, мы не реагуємо на это, це, тому як вже говориться, по поговорки що е, пока петух не клюнет. У нас клюнув петух. У нас клюнув петух. Не нас, а город весь. відділ архітектури запропонував перенести гаражі на інший масив, розташований поряд, і цілком законно. ни не фамилии, ни не властники, понимаете? Мы поэтому и просили Завод, вас надо, надо, прийти в исполком, нечего? прийти в исполком нечего? сказать, что вот я властный гаража на этом гаражном массиве. Что мне у делать? У на сегодняшний момент на гаражном массиве Захиды есть 50 свободных мест под металлические гаражи. Пожалуйста, приходите, пишите заявление, и мы вас включим в список гаражников, и вы у тебя там стоит законно. Вы будете с этим законом. У вас будет, будет право оформить там земельную в варень. ви будете платити налог. Но... То есть у вас будет какой-то официальный документ, тут что вы стоите тут здесь вопрос, законно. Вы понимаете, мы будем в горисполкоме стоять в очередях, вот эти. Это ну, будет такое время. Приходите. Каждый день у нее прием э, с 8 до 5. Ну, это здесь ну а ну, там обойти, вот, этот земельник да там как начнется, это ж... Же... одним словом, каналізаційний колектор треба замінити до холодів, і це не обговорюється, завершив розмову заступник міського голови Валерій Ворон. Строїтельство колектора будет производиться независимо от того хотим ми этого или не хотим. В данном случае на кан... здесь стоїть інтерес інтереси города. интересы города потому что если не дай бог это он сам... прорвется весь город у нас ляжет это, это вот вы, вы это тоже понимаете Конечно. и понимаете что из-за 13 человек владельцы в этих гаражей но ну, мы никак не можем противопоставлять это интересам города вам помогать как говорится мы по мере своих возможностей безусловно помогать мы вам будем первый шаг помощи как уже вот представитель уже Место сказал, что уже вам места уже определены на массиве западной. Вы там можете, вот опять же, можете даже уже сегодня или завтрашнего дня подойти, возьмете свою землю, узаконите ее, и это уже будет там вас уже ни вас не тронет ни ваших внуков, ни ваших правнуков. Огры, потому вырыти, что это да. уже будет законно, ваш участок. Да, и да, можете да. там хоть небоскреб строить. Здесь это вам выдавалось временно, и вы понимаете, что это временно, оно всегда время когда-то кончается. То ли через год, то ли через 20 лет. Вот прошло 20 лет. Время закончилось. Время закончилось с выходом из строя коллектора. И поэтому хотим мы или не хотим, я вас прекрасно понимаю, что вы здесь, как говорится, вросли корнями уже за эти 20 лет. Что больно это, это, как говорится, рубить это по-живому, это я прекрасно понимаю, но тут уже... Приоритеты надо выбирать. Подрядчик уже есть, деньги уже есть, уже все выделено. Поэтому почему вот так вот вопросы сейчас остро встал, потому что выделены уже деньги. В прошлом году денег не дали, поэтому в прошлом году обошлось просто предупреждение А сейчас деньги выделены, два с половиной миллиона выделено на это. Если мы это не сделаем сейчас, то, как говорится, деньги не освоены, деньги и у нас деньги потом, заберут деньги и пропадут. Без деньги пропадут, деньги эти не, не остаются в бюджете. Они пропадут, деньги. Их и отберут. построены не будет.